Сегодня у нас такой замечательный автомобиль, как Skoda Fabia. Двигателем 1,2 литра. Будем мы менять на нем цепь. Так как цепочка у нас растянулась, менялась, собственно говоря, цепь на этом двигателе 30 тысяч километров назад, ставилась оригинальная. Что ж, приступим.
Глушитель отодвинули его в сторонку, теперь откручиваем поддон. Что у нас с метками? Ну, в принципе, 1,5 оборота коленчатого. Хватает, блядь. Это метки по распредвалу стоят.
Так, смотрим, все ли открутили по периметру. Ага, с этой стороны все. Так, снизу заглядываем. Посмотрим. Ну что, все можно не сбивать. И увидим, что там у нас происходит. Снизу не подберусь. Отсюда если. Вот. Генератор, генератор. Генератор и ролик. Ролик в сторонку. Генератор чуть отдален, в принципе.
Натяжитель как выдвинулся у нас хорошо, а? Хорошо. Ну что ж. Так, ствол у нас стоит сейчас в метках, а здесь почти зуб. Снимаем натяжитель. Не понадобится. Вот этот очень даже. Вот она разница. Пробег всего 30 тысяч на новой цепи. Охуеть, блядь. Причем цепь ставили оригинальную. А не так себе, блядь. Фиксируем распредвалы.
новая цепь. Далее производим сборку в обратной последовательности. Вот, собственно говоря, результат работы.